Всем привет, это сообщество Крылья Жабы. И сегодня у нас такое коротенькое видео. Мы видели черную ласку вот тут, в этих местах. Мы тут первый раз. Жаль, нет ружья. Чувствую, знаешь, как там... Красивенько. Очень красивенько тут. Вот мы тут первый раз, я тут тоже первый раз, как и Егор. Смотрим здешние места. Много чего? Много крапивы и всякого такого. И это стрёмно. Чего? Смотри, что тут стоит такое. Видишь синее? И чё? Ты видишь? Похоже, знаешь на что? Какую-то девочку в бело-синем платье. Да, повешено как будто. Впрочем, это уже совсем другая история. Ну, мы ничего не видели, да? Да. Сейчас она вот здесь вот появляется на соседней ветке. Опа! Да, и все, и смерть. Сразу. Офигеть, ребят, смотрите, какая глина. Красная-красная. Егор, кажись, я нашел болотное вещество. Не шучу сейчас. Сотой попытки мы разожгли костер. Еды у нас никакой с собой нет. Мы просто хотим, короче. Погреться хотя бы. И еще у нас кирпичи, это потрачены 2 этих на трамплин. Который я вез. Да. Ой, фу, вонище. Сейчас вот Гори, поддерживаем зараза. маленький костерчик, который скоро разгорится и станет огромным. У нас ведь есть там дровишки. Вот мы одно вот и положили. Уже тепло. Я думаю, стоит